Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал, и в этом видео покажу вам универсальную губку нового поколения от Faberlic. На самом деле такой фон грязного ковра, это специально я хочу показать, как эта губка работает. Ну вот она еще в упаковке, это у меня просто две губки. Здесь нам обещают, что она сверхпрочная, долговечная, служит где-то срок службы 1 год, мгновенно впитывает до 300 мл воды. И артикул у нее 11942. Вот так вот губка выглядит без упаковки. В упаковке она мягкая, но когда лежит без нее, то превращается, можно сказать, в кирпич. Потом ее просто нужно положить в воду, и она станет снова мягкой. Ну, ухаживать за ней достаточно просто, можно в каком-то мыльном растворе ее помыть. Спокойно ее можно выжимать, с ней ничего не бывает. Вот. Ну, то есть вот я уже ей раз 5 пользовалась, и она абсолютно вот гладкая. Чем она мне понравилась? Дело в том, что в принципе я делаю уборку, где-то влажную уборку 1 раз в 2 дня моющим пылесосом, и он у меня как бы со всеми своими задачами справляется. Но дело в том, что у меня собака, овчарка, и она, безусловно, периодически линяет. И когда она линяет, нужно делать уборку каждый день. И ладно бы еще каждый день, потому что, опять же, моющим пылесосом можно это сделать без проблем. Но собака прошла, оставляет за собой клочья шерсти. Соответственно, ну, каждый раз можно делать это пылесосом, но ведь пылесос тоже после нужно, ну, как-то помыть, то есть, ну, вылить грязную воду, убрать из него шерсть, это недолго. Но если это делать в день по нескольку раз, это уже, честно, напрягает. Поэтому я вот и искала какое-то такое средство, которым можно именно убраться быстро. Пробовала убирать обычной губкой, но у нее есть проблема, то есть с губки сама шерсть просто так не уберешь. То есть нужно ставить рядом тазик и вот мочить эту губку, чтобы с нее сошла шерсть. И, в общем, все это очень грязно, некрасиво и долго. Вот. И когда я увидела вот эту в каталоге губку, я решила почитать про нее отзывы, и оказалось, что вот для тех, у кого дома животные, это очень классно. Действительно купила и, могу сказать, не пожалела. В принципе, вчера я ковер уже убирала, поэтому он, конечно, не очень чистый все равно, потому что собака здесь уже потопталась. Вот. Кстати говоря, мы не любители ковров, поэтому у нас, в принципе, в доме только всего лишь вот 1 ковер в моей комнате. Вот. Так вот, сейчас я покажу, как я ей пользуюсь. Она, в общем, уже влажная. Просто делаются вот самые такие обычные движения. Я не знаю, как, вот, наверное, будет видно на камеру или нет, как, простите, конечно, это не самое классное, да, что можно показать. Вот как шерсть скатывается в такие вот комочки. Вот. Причем все это, ну, я не прилагаю никаких усилий. Вот. Вот она немножко остается на губке, но опять вы видите, в каком состоянии. То есть на обычной губке такого не будет. А здесь очень удобно. И чем же это удобно? Да? В том, что мне не нужно даже здесь держать тазика. Я могу помыть эту губку просто в раковине, и над раковиной, и никакая шерсть туда не попадет, потому что губка, в принципе, чистая. Вся шерсть остается вот здесь, ее можно собрать и выбросить в помойку. Вот это, я считаю, самое главное преимущество, потому что до этого я в магазине на диване покупала набор щеток. Там, конечно, показывали, как все это легко делается. Да, действительно, шерсть она убирает легко, но потом вот такие вот щетки, они по размеру и такие, их нужно как-то помыть. Шерсть с них просто так убрать невозможно. В ведро ни в какое, в тазик она не влезает. То есть это все равно такая морока, что проще было все равно достать моющий пылесос и помыть. Вот. А тут вот я искала именно что-то такое, что позволит именно быстро что-то убрать и не доставать вот пылесос там, потому что бывает такое, что уберешься, собака линяет, тут вот, например, что-то заказала в интернете, пришел там курьер, еще что-то, и просто неудобно, клочья шерсти. Вот. И вот нужно что-то вот собрать, поэтому
приобрела такую губку и могу сказать, что очень классно, и рекомендую всем, у кого есть в доме животные, потому что буквально там за 5 минут я могу всю грязь с ковра убрать, взять вот эту шерсть, выбросить в помойку, губку быстренько с мылом помыть или даже без мыла, и никаких проблем не будет. Вот, поэтому, конечно же, это огромный плюс, огромное удобство, и не только с ковра, то есть можно также с линолеума собрать пыль. Вот, пыль, шерсть, короче, очень классно. Ну и в принципе, наверное, нужно показать, как она собирает воду. Я уже тоже недавно убедилась в этом. Уходила на работу, у меня были везде открыты окна, и была гроза, дождик, прихожу, на полу лужа, причем достаточно большая. Вот эта губка, она в принципе все это собрала. Как написано, она до 300 мл воды собирает. Ну, я не знаю, сейчас проверим, как она собирает 300 мл, но во всяком случае тереть ей ничего не нужно, нужно просто положить губку, и она все в себя впитает. Теперь я предлагаю проверить, сколько в себя впитывает воды эта губка. Ну, заявлено, что до 300 мл. В общем, у меня стакан, здесь он полный, но, наверное, 250 мл. Чтобы было удобно выливать и не плескать, давайте я все-таки перелью из стакана в кувшин. Так просто, я надеюсь, будет удобнее. Да, и сначала я покажу, что губка, она хоть и влажная, но тем не менее вот не тяжелая, легкая, так вот выглядит. Ну и давайте приступим. Хочется просто не расплескать еще по краям. Вот видно, где она уже совсем мокрая. Просто это можно вылить и более быстро, но мне не хочется, чтобы все это плескалось, так как мне интересно самой, сколько она вообще удержит жидкости. Вот, пустой кувшинчик и сама губка. Ну, давайте ее аккуратно поднимем. Ну и что, в общем-то, смотрите, лужи нет, только такое влажное пространство, но все достаточно сухо. То есть никакой лужи нету, ничего нет. Теперь давайте посмотрим, сколько из нее всего этого выльется. Ну, в общем, выливается прилично. Вот. Так что губка действительно впитывает. Ну вот давайте теперь покажу, как эта губка впитывает в себя жидкость. Я поставила тазик, чтобы можно было губку выжимать, и стакан с водой. Также вот у меня губка, я специально показываю, что она, в общем-то, ну, она влажная, да, как бы, но в целом вот с нее вода не льется. Ну и, в общем, буду выливать аккуратно, потому что, я думаю, полы в большинстве домов у нас не очень ровные, и не хочется, чтобы это куда-то залилось под мебель. Вот, так. Вода, конечно, классно полилась, поэтому я сразу так вот блокирую. Я на своем линолеуме пыталась, на светлом, там ничего не видно. В общем, вот целая лужа. Здесь, наверное, в этом стакане 250 миллилитров примерно. Вот, ну давайте я просто вот кладу губку и посмотрим, как все это будет впитываться.
Вот, уже сухо. Давайте сюда положу. То есть просто я ничего не выжимаю, просто прикладываю дальше. Ее можно даже, наверное, просто перевернуть. Вот, например, вот здесь вот хорошо пятно видно, лужа. Вот ее уже, в общем-то, нет. А губка уже, смотрите, она стала очень-очень такая тяжелая. То есть, в принципе, если возить это бумагой или тряпкой, это будет гораздо дольше. То есть здесь вот уже видно, что вот лужа, а вот где была губка. Ну, то есть это все делается быстро, это я уже на камеру жду, а в принципе вот достаточно недолго. Ненадолго приложить и все. Вот так. Ну, в общем-то, все. Вот если видите, просто мокрое пятно на линолеуме, но самой лужи нет, а вот губка, она уже тяжелая. Ну, давайте я просто уже выжму, чтобы посмотреть, сколько она в себя впитала. Конечно, видео не очень эстетичное, но тем не менее. Вот, собственно, столько она, целый стакан воды она в себя впитала. Ну, а здесь я думаю, что можно просто уже протереть вот так и все. В общем, мне очень эта губка понравилась, она классная и действительно хороший помощник в хозяйстве. Вот. Если видео вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и до встречи в новых видео. Всем пока!